запуталась в мышках. Итак, костер. Дровишки. А какое дерево? Сосна? Лиственница? Бук. Это дорогие дрова. Смотри, с одной стороны летит самолет, а с другой стороны опускается шарик воздушный. Там вот голубой, очень красиво было. Учите нас, как делать бук. Бери ножницы. Это не просто в моих мышках. Мы сейчас должны сделать дрова по технологии маванских ног. Ха-ха! Буковое поленце. Скрестим два поленца, получим. Буратино? Откуда дровишки? Из леса вестимо. Такие дрова даже жалко сжигать. Дрова готовы. Ну да. Я согрелась уже. Руками точно. Нам нужно получить языки пламени. У меня язык от тебя пламя. Да, расскажи, как сделать пламя. Вот так. Потух огонек. Сгибать пополам. В таком случае пламя будет держаться. Ну что, обжигающая красота, Наталья? Вы довольны? Да. Аккуратно побереги волосы. Искры летят. Это была искра. Мне кажется, я начинаю гореть. Единственный костер, который возможен в вашей квартире. Воспользуйтесь же случаем развести огонек дома. Наконец-то я приготовлю себе сейчас пищу. Подготовилась, смотрю. Летающая булка. Идеально поджарилась. Идеальная поджарка. Приготовилась? Очень вкусно. Лучше костра вам никто не приготовит пищу. Когда костер использован по назначению, его нужно что сделать, Наташа? Потушить! Всем привет! Это Наташа. Егор пошел за шваброй. Но я осталась здесь. Здесь и сейчас. Мне нужно выключить камеру, и я не знаю, куда нажать.